быстро рассказываю, потому что в сторис не влезает у меня, в эфир влезет, значит. Так, про крема для жары. Все сейчас начали меня заваливать вопросами, какие крема использовать для жары. Первое. Уточняйте, пожалуйста, куда вы эти крема собираетесь девать. Потому что у нас с вами все крема в тортах используются для нескольких вещей. Первое, прослаиваются в торт, раз мы их едим. Второе, они бывают покрытием. Покрытие бывает финишное, бывает там сверху еще что-то планируется. Третье, крема бывают, декор из крема бывает. Ну, там цветочки, не знаю, пупулечки, завитулечки, кукулечки, еще что-нибудь такое. Уточняйте запрос. Но я так догадываюсь все-таки, да, что вопрос-то был про финишное, ну, то есть сверху на обмазку торта. Вот. Но я так догадываюсь, что вопрос был про это. И поэтому, соответственно, ответ такой. У меня есть пост, он есть и в Инстаграме, и ВКонтакте. Вот. А если в Инстаграме, то это там, где торт, красный низ и такой, как фотоаппаратик вверх. Ну, как Инстаграм логотип, да. Вот в этом торте там текст, 5 стабильных кремов для жары. Имеются в виду крема как раз на обмазку все. Вот, посмотрите туда, посмотрите, что вам там приглянется. И самый важный момент, самое важное, что нужно сделать, это лайкнуть, сохранить себе. Вот, не в это. Обязательно, чтобы не переживать, чтобы спокойно у вас внутри все было, нужно сделать тестовый образец. Зачем он нужен? У нас у всех разная молочка, разные шоколады, разные руки из разных мест растут. Оля сейчас всех обосрала. Я в хорошем смысле этого слова. Вот. И, нужно сделать тестовый образец. Так, делаете микродозу каждого крема, намазываете на батон, на кусок хлеба и тестируете обязательно. То есть микродозу сделали, да, там, засунули там куда-нибудь, не знаю, в холодильник, посмотрели, как оно себя ведет, трескается оно у вас, не трескается, как намазывает. То есть микродозу прям вот совсем прям вот минимально, на 20 грамм того, 50 грамм того, то есть понятно, да, там до 100 грамм, чтобы все было. Вот, соответственно, достали из холодильника, посмотрели, оттает у вас, как, течет, не течет. Соответственно, там трещины, не трещины, там конденсат, не конденсат, потому что у нас у всех, страна огромная, да меня не только ведь Россия смотрит, вот, у нас у всех очень разные условия, девочки, не просто разные, а разные. Разная влажность, разный холодильник, разный батон, разный хлеб, разное молоко, разный шоколад, разная глюкоза, не глюкоза, она тоже разная и очень много вариантов. Понятно, да? То есть задача протестировать. Вот. И уже с тестами можно как-то определиться, что у вас лучше идет, что получилось, что хорошо. Без теста желательно в такую жару ничего абсолютно не экспериментировать сразу на торте. Обязательно протестируйте. И еще по поводу сложных конструкций, сложных тортов. Вот. В любом случае, если у вас торт больше, чем 1 ярус, 2, внутри должна быть внутренняя конструкция, палочки втыкайте. Втыкайте палочки, плотная подложка, чтобы не вообще, чтобы не шаталась, чтобы не гнулась. Вот. И обязательно торт перед отдачей должен в холодильнике постоять, я рекомендую ночь. Вот. Если начинка терпит, ночь. Если не терпит, хотя бы 4-5 часов, чтобы... То есть декор закончили, все закончили и спать легли, а торт в холодильник спать лег, чтобы он там еще после того, чтобы пока вы делаете декор, особенно если там какие-то цветочки, реально что-то втыкаете, вот, он у вас оттаивает. Вот, чтобы он у вас перестал оттаивать, в холодильнике замерз. И планируйте доставки таким образом, чтобы не стоять в пробке. Вот, у меня торт заказали тоже на 8 число. Вот, и заказали на 6 часов. А 6 часов, это что 6 часов? 6 часов это пробка в Москве. Куда у меня в 6 часов на МКАД торт поедет? Вот. И что я делаю? Я не говорю, да, конечно, нет. Я говорю, в это время пробка.
Давайте подстроим время по-другому. Или раньше я привезу, или ночью, понятно? Или днем хотя бы. Но днем не такая пробка, как к 6 торт. Это мы там в 5 будем выезжать, и час будем стоять в пробке. Понимаете? Хотя ехать 20 минут. Вот. То есть сами, как сказать, корректируйте. Лучше на день раньше в ночь привезти торт, рано утром или поздно вечером, ну, смотря кто у вас клиенты, или жаворонки, или совы. Вот. Но чтобы торт в пробке не телепался, ни кондиционер, ни там какие-то сумки. У меня, кстати, сумка-холодильник одна есть лишняя, если что, кому надо. Вот, сумка-холодильник ничего не спасает, понимаете? Вот, потому что в любом случае, если ты стоишь в пробке там 4 часа, то есть в Москве это 4 часа норм постоять, куда-нибудь там в Зеленоград поехал, и стой себе, и стой, и стой. Понятно, короче? Итак, проблематика такая. Вот, крема тестируем. Рецепты 5 стабильных кремов для жира у меня в посте выложены. Вот, торт, который двухъярусный, низкрасный, верх как фотоаппаратик. Вот, все делаем и подстраиваем под доставку. Обязательно подстраиваем доставку. Да, не забываем лайкать все, сохранять и лайкать. Вот, да, в пятницу будет эфир, следующее продолжение про ошибки кондитера. Я надеюсь, все, наверное, уже все там себе продумали, все придумали, да, можно делиться со мной открытиями своими, все, что у меня телефон отключится, все, давайте, покасики.